Давай. Ну, 0. Поехали. Жик. Чик. Есть. Оп, поехали назад. Нолик. Все. Ну, тут тоже минус. И на меня. Ты видишь? Специалист нервничает, а вы начинаете тут Оп. дергать. Оп. Я в минус. Раз. И в плюсик. Жик. Все. В этой метке мы и ерзаем. Так, это не в ту сторону. Сейчас дойдем. Чирик. Все, в минус тоже работает. Все, в минус тоже есть. И в минус. Все. Да, в минус.